Немає, мабуть, такої сім'ї, у якій батькам не доводилося б вирішувати конфлікти між братами і сестрами. Від чого залежить мир у сім'ї? Дізнаємося в розмові з ранковою гостою прямо зараз. Сьогодні у нас в гостях сімейний консультант Лідія Нейкурс. Доброго ранку вам, Лідія дякую, що ви завітали до нас. Сьогодні у нас тема про братів, про сестер, про те, які ми. Них... Сім'ю. Так, так, ну це, звичайно, це сім'я. Але дуже часто так буває, що от між братами і сестрами конфлікти, конфлікти, конфлікти. Звичайно, мені можливо десь важко це зрозуміти, тому що я один в сім'ї і в мене нема рідних братів і сестер. Але тим не менше, чи всі, в кого є брати і сестри, вони приречені на суперечки на какие-то конфликты вообще в каждой семье будут конфликты даже норма, если один норма. человек растет у него есть папа и мама с которыми будут конфликты все равно есть еще бабушки дедушки еще какие-то люди но есть э, вот эта часть семьи братья и сестры и избежать конфликтов это невероятно Практично, трудно да. и невозможно даже и до и, этого достигать не надо потому что именно в семейной жизни Бог так предусмотрел. Мы учимся решать конфликты. Uh -huh. Конфликты ⁇ это ситуация, когда у, у детей разные мнения по одному и тому же вопросу. Так теперь э, цель родителей привести их в норму, чтобы они умели решать конфликты. Потому что у этих детей будут конфликты потом, в взрослой жизни, подростковой, где-то студенческой. Они должны будут уметь решать конфликты. А поэтому это делается в семье. Если uh -huh. это в семье не делается, значит, тогда начинается борьба, война что угодно, в семье в самой, между братьями и сестрами, чаще всего. Угу. Ну, Какие конфликты вот, чаще бывают? Ну, я же так понимаю, у вас э, в веки семьи росли. Вот? У меня брат меньший. Брат меньший. Ой, у нас были конфликты. Были конфликты. Конечно. Так? Он как мальчик меньший, но он хотел доказать, что ну, он что-то и кто-то, да. А я же старше. И я ему доказывала, что я старше. Ага, и нечего туда возникать. Так, я так и доказывала. И между нами эти схватки были. И нас быстро. по углам. Але батьки навчали вас. Так, вони учили нас, як и решать конфликт. в коем случае не допускали вот этой войны, крика, там, Ну, чому? Чому драк? дети сваряться? От, що, що їм не вистачає? Їх же ж, ну, батьки люблять однаково, здається. Ну, все ніби в однакових умовах ростуть. Що їм... Причин, ну, може бути конфліктів між братами і сестрами, і між братиками, між сестричками. Може бути багато причин. І перше, коли... А, до речі, є, пробачте, що я розумію, є різниця хлопець-хлопець чи хлопець Девчина. Ну, разные конфликты тогда. Они ага, немножко причина удивление. разная будет. Но конфликты будут, так, все так, равно. Так. А вот причины общие причины у детей. Э, чаще всего, если семья нормальная, мирная, папа и мама хорошо между собой, а вот дети начинают драться между так. собой. И что-то там вечно крик, вечно уже, Ва, мама, он меня! Вот это. Почему? Причина первая бывает: когда каждый из детей, особенно чем ближе они по возрасту, расстояние 1, 2, 3 года, у них защита своей территории. Mm -hmm. И если не, не, обучения нет такого, как уважать территорию другого человека, то у них постоянная грызня будет. То есть, это мои вещи, это мой это И мій... это надо поддерживать. Угу. Вот эта комната, нет комнаты, уголочек, так. это принадлежит Мишеньке, Стил. это его линейки, его карандашки, его игры, а твое вот это, Без вот Без брать не можно. Да. И теперь учите культуре общения. Если тебе его надо ту линейку, подойди попроси, так. и тогда не будет. А, а какой крик раздается с комнаты? «Мама, он взял мою линейку!» И он этой линейкой по голове его трахнет, то есть он защищает так яростно свое имущество, что это не входит ни в какие христианские и человеческие мерки. А поэтому мы должны знать, что у детей обязательно возникнут вот эти конфликты территорий. Да. Это первое. Значит, надо обучить. Uh -huh. Вот это твое, uh -huh. вот это твое, это твои игрушки. Это поменялись. То есть уважение, вот, вот это. Еще одна такая причина ⁇ ревность. Когда один мстит другому. Я тоже наблюдала сама своими глазами, когда разница один год, и вот один год, значит, девочка старше, и она не могла знать, что в годик, что родился мальчик, и он там лишний. У него не, у нее не было накопления того, что она одна в семье. Так. Вот он уже растет. Но когда мама к маленькому относится более ласково и нежно, она же не орет на него, не кричит, не шлепает, он маленький, угу. он сидит на ручках и она там сисюкает с ним. А это стоит старшая и смотрит. И у нее начинается ревность, потому что мама в это время делает грубую ошибку. Она сюсюкает с младшим, от, отталкивая, даже не говоря «уходи», а просто не обращая на нее внимания. Нулевое внимание старшей девочки. И у нее накапливается вот это ревнивое чувство. Что она сделает? Мама пойдет уложит его спать, а она придет в эту комнату и щипнет его. То есть она свои эмоции выбросит. И это будет война между малыми. Она не я так разумею. Но она чувствует это. А мама же не может ей сказать, ты страдаешь от того, что я там. Мама так не видит, не знает и ничего не делает. Как можно исправить эту ошибку? Всегда мамы должны помнить, что если они оказывают внимание младшему немножко, ну и надо больше немножко, привлекайте старшего. И обязательно в это время обнимите, похвалите, попросите поддержать что-то то есть привлекать в общую вот эту корзину любви. Uh -huh. Что она не стоит в стороне, никому не надо этот ребенок. Мальчики как-то менее ревниво относятся, а девочки более ревнивы. Ну, эмоции, не большие. Да, да, И, да. Да. и они проявляют лица. эти эмоции uh -huh. более бурно. Поэтому надо знать, что мамы вообще-то, больше виноваты в этом, потому что они являются источником вот этого негатива, который возникает у детей. Надо его избегать. И, и я когда вот расскажу, как надо, и они начинают это делать, ребенок успокаивается. Он успокаивается, что он такой же любимый, как и меньший. И наоборот, даже. Давай вместе ты подержи, а я это сделаю. Ты это сделай, я подержу. То есть мы вместе с тобой делаем что-то доброе, вот этому маленькому, восхищаемся, какая ты у меня нянечка хорошая, какая ты нежная, какая ты добрая. Она старается это сделать очень нежненько, и у нее пробуждаются эти нежные чувства к ребенку, маленькому. И они так растут, они у них годик разницы и они будут расти вместе, но не было таких э, даже погодков в семье, чтобы они потом не начали драться. Так да. вот, то, опять то, они начинают защищать уже не бы уже не да. бы там что еще одна причина того, что возможно мама и папа, Какие-то моменты давали пример модели, как решать конфликты. Mm -hmm. Если папа и мама так немножечко друг друга э эмоционально стукали, значит а эта модель. Не так, бывает такое, значит, дети воспринимают эту модель. И когда у них возникает конфликт, они как будут решать его? Так как Точно, решали мама так, и папа. Бачу, так. Поэтому они копируют это. А зачем это делать? Нужно, нужно хорошо продумывать, что делаем, как делаем, какой интонацией решаем конфликты с женой, с мужем, с бабушкой, с дедушкой. А дети они только смотрят, они учатся глазами, а не ушами. Угу. Когда мы читаем английскую историю детям, они слушают. Но когда они видят, как папа с мамой делают, Практичное они життя. это видят и это именно усваивают. Ну, а как бы вы сказали, вот, э, дехто вважает, что взагалі конфликты при детях вирішувати не можно. Правильно. Але ж вони в той же час, вони не будут бачити, как их правильно э, Почему? Конфликты, как, нельзя при детях ругаться? Ссориться нельзя. Uh -huh. То есть доказывать друг другу, кричать, поднимать голос, интонацию, там, вот этого нельзя делать. Но если у вас разное мнение, то почему вам уходить куда-то и решать это? Папа понимает так, мама так. Сели на диване и разговаривают. Папа свои аргументы выкладывает, мама свои. А дети из-под стола смотрят, как это делается. Они поговорили, поцеловались, решили что-то и разошлись. Что дети будут делать? Повторим. Поговорили, поцеловались, обнялись и решили вопрос. То есть, может, у них не так будет красиво это сделано, но общий принцип будет принят. Надо мирно решать и поговорить. Угу. Вот почему наши дети не умеют разговаривать, а сразу кричат. Ну, як батьки з ними, так да. і вони. Так, вот є роблять. біда. Я, я хотів запитати, якщо вже є конфлікт, якщо вони там посварилися. я пам'ятаю, хтось мені ось буквально недавно розповідав, коли раніше ще там дев'ятеро дітей в сім'ї було, десь вони там щось посварилися, мама прийшла, вінником надавала всім. Ось, і, і все, винен чи не винен, а ви собі там розбираєтесь. Правильно це чи ні? Як вирішувати конфлікт, який вже стався в сім'ї? Ні, Ну я не думаю, що справедливим буде, Если наказывать всех. Потому что среди этих всех же есть более виновный ну, человек, так. инициатор конфликта. Но это может дойти до, до ну, я не да. знаю, целый день можно вырешивать, кто, кто первый начал. Ну, и, вы знаете, если воспитывать детей, то надо, может быть, и час, и два потратить После на то, чтобы конкретно заказ. выяснить, кто же там в нашей этой среде, компании, кто является Зачащий инициатором, заводником. Mm -hmm. заводником. И если мы на это обратим внимание, то мы поможем тому человеку, которого, который растет в семье. Mm -hmm. Поэтому я вообще советую всегда с каждым конфликтом разбираться конкретно до тех пор, не всю жизнь, а до тех пор, пока дети поймут, как решать конфликты. Мы их учим. Он у тебя забрал? Значит, он у тебя забрал. Вот ты забрал, зачем забрал? Как надо делать? Давай прорепетируем все сначала. Линейка лежит здесь. Давай сначала. И он приходит и говорит, игра, да. так, наверное, так. Максим, можно взять у тебя линии? Молодец. Ну все. Максим, ну, такое уже лицо. Возьми. Все. Добровольно решили, все нормально. Но маме это потратить это время надо. Но если она это 2-3 раза сделает, на четвёртое это будет работать как автомат. И угу. он будет просить и резиночку, и тетрадку, и листочек, всё будет правильно. А можно примушувати просити пробачення. Знаете, часто кажуть: "Так, попроси у него пробачення", вже і нажимають так із усієї сили. Попросимо його пробачення. Діти, які поделають так. Ну, але і це правильно. І з Прости. Все, мама довольна. А она же цена щера. Конечно. Потому э, мы должны детям вообще объяснять, что такое попросить прощения. Mm -hmm. Мы же не говорим, вот это неправильно, попроси прощения. За что? Ребенок еще не согласен со своей виной. Так, так, так. А ему говорят, попроси прощения. Поэтому он скривил рот и, и все на свете, что у него есть, он просит прощения. И так. Ну и мама довольна этим словом. Это неправильно. Дело в том, что само прощение, это значит, я привел себя в порядок. Я mm -hmm. привел себя Поэтому я хочу и простить, и попросить прощения. Я осознал свою вину. Что осознал этот ребенок, которого стоят сверху с, с рушником? Попроси прощения. Ну, он попросил. Но внутри он злой, и в следующий раз он сделает еще хуже. У mm -hmm. него же эмоции-то остались те же. Поэтому вот эти конфликтики, надо разбираться с ними, но быстро разбираться. Не рассусоливать, не, не садить это на целое заседание с какого-то совета, а просто спросил ты, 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 ты. В течение, мой папа решал наши конфликты в течение одной минуты. И говорил так, я вас оставляю на две минутки, вы осознайте, каждый, мне скажите, в чем каждый виноват. Не тот виноват, а вы в чем виноваты. Угу. Я прихожу через две минуты, он приходит через две минуты, и говорит, так, в чем ты виноват? Ну, я это сделал, а я так сказал. Ага, ну вот. А теперь просит прощения тот, кто умнее. Ну, так мы же на перегонки просим у друг друга прощения и целуемся, обнимаемся, и тут же сердце тает. Все, конфликт решен. Но когда он заставлял нас мыслить о себе, это было очень хорошее и удачно. Я нигде не видела так, такого решения конфликта, как в нашей семье было. Угу. Каждый осознавал свою вину. Йому не треба було йти, а тобі не треба було кричати. О. Тобто дуже багато залежить все ж таки від батьків. Да. Так. Тобто потрібна профілактика в якійсь мірі ну, да. ось цих конфліктів, от те, що ви розповідали, так? потрібно все ж таки всіх любити, всіх однаково любити і задіювати кожну дитину. І в той же час потрібно мудро вирішувати да. ці конфлікти. Профілактика конфліктів. Є хороше средство привести дітей в норму. Якщо можна коротко, так. Діло да. в тому, що. Когда мы собираемся всей семьей и имеем возможность, времени уделяем на то, чтобы быть вместе, uh -huh. это называется, ну, по христианским канонам, это называется семейное богослужение. Uh -huh. Когда мы собираем, это не обязательно только молитвы, почитали и разошлись, это мы разговариваем. Мы признаемся в том, что мы сделали или как-то э, привели в порядок свое состояние. у мамы может быть попросили прощения. То есть здесь приводится все в норму эту духовную норму моральную. И когда эти минутки есть, организованные в семье, вот там мы учимся решать конфликты. Самое главное, что там дети учатся, у папы и у мамы есть высший авторитет. папа и мама тоже послушны кому-то. И вот эта вот личность, которая Бог. стоит выше угу. всего, это Бог. И теперь вся семья объединяется и вокруг Бога. И тогда на всю жизнь у детей остается вот этот авторитет Бога. И когда они читают Библию, читают другие книги, они находят, как делает Бог. А Он для них является авторитетом. Это передали родители детям. У этих... В семьях у этих детей, у этих родителей крупных конфликтов с драками и криками никогда не бывает. Они все решают вокруг Бога. Ідеально. Дійсно, <гум> дай Бог, щоб у кожного так було і вирішувалися стільки. <гум> Я надію, що так і буде. Так, дуже дякуємо <гум> за гарні поради. Друзі, ми сьогодні говорили про конфлікти між братами, між сестрами. З нами сьогодні була сімейний консультант Лідія Дмитрівна Нейкор. Сподіваємося, що ви взяли для себе багато чого цікавого, практичного і корисного. Зараз у нас пауза, після чого ми повертаємося до вас.